Я красивая игра. А я поддельная игра из Китая. Здрасте. Я хочу вам показать игру. Вот эту. Давай в нее зайдем. Ой. Это что, котик? Пил, пил. Ой, ты что, нажимаешь на мой экран? Я проиграл. Эх. Ну почему так? Я хочу прыгать. Я босик, я прыгаю. Ой. Давай проверим, какой я гусь. Приветствуем тебя, дорогой друг. Пройдя этот тест, возможно, ты узнаешь о себе что-то новое. Если он тебе понравится, пожалуйста, не забудь оценить его на Play Market и написать коротенький отзыв. Вы веселый? Так. Да. Вы когда-нибудь путались с фламинго? Нет. Вы чистокровный гусь? Я не гусь, но я чистокровный. Вы когда-нибудь похищали брата у его сестры? Чё? Нет. Вы пили из лужи у канавы? Чё? Нет. Вы чем-то похожи на пантеру? Да, я кот. Вы предпочитаете, чтобы вас назвали этот или тот? Тот. Вы жили у бабуси? Нет. Нет, я не работала на живую бабусю. Вы когда-нибудь смотрели в окно, пытаясь понять, почему так темно? Конечно же, да. Вы умеете забивать гвоздь закрытыми глазами? Так, сейчас проверим. Положу камеру, пойду проверю. Ой, мой палец. Не, я не умею. Вы неадекватно реагируете на критику. Вы отстаивали очередь в поликлинике до конца? Нет, меня не было в поликлинике. Вас иногда запускают в чат. Чё? Нет. Нет. Вы бы хотели, чтобы вашу честь назвали город? Басик. Басенькин. Да. Вы чистите перышки стиральным порошком? Нет. Вы эмоциональная личность. Я не кричу. Нет. Вы не откладываете дела на завтра? Нет, да. В вашем холодильнике лекарств больше, чем еды? Нет. Вы любите загорать до шоколадного цвета? Нет. Поздравляем, ваш психологический портрет. Розовый гусь смотрит в окно и пытается понять, почему так темно. Розовый гусь. Вам очень повезло, ведь вы являетесь одним из немногих гусей, в личности которого жажда свершения научных открытий и познавания этого мира сочетается с романтичностью и тонкой душевной организацией. Именно так наполовину технарь, наполовину гуманитарий. Чё? Но вместо того, чтобы конфликтовать, эти сущности прекрасно гармонируют друг с другом. Вы представляете собой неординарную личность, талантливый ученый, ищущий ответы на главные вопросы Вселенной и называющий каждое свое открытие в честь своей второй половинки. О! Здрасте. Я игра. Я буду здесь. Ну как, понравилось видео с Басиком? Тогда ставь лайк. Подписывайся на канал и колокольчик нажми. Тынк. Вы подписаны. Тынк. Плюх, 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 плюх. Плюх.
Лайк поставлен. Еще на колокольчик нажми, и он засвинит. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ребята, я вам желаю хорошего дня. Хотите еще больше видеть со мной? То подписывайся на канал, ставь колокольчик и лайк. Всем пока-пока!